Евгений Петрович, герой Советского Союза. Родился 24 марта 1924 года в селе Кулешово Лихвинского уезда Калужской губернии, ныне Суворовский район Тульской области. Командир взвода 23-го гвардейского танкового полка 4-й гвардейской механизированной бригады 2-го гвардейского механизированного корпуса 46-й армии 2-го Украинского фронта, гвардии лейтенант. В Красной армии с сентября 1942 года. Окончил Пушкинское танковое училище в 1943-м. Воевал на 2-м Украинском фронте. Участвовал в освобождении правобережной Украины, в Ясско-Кишиневской наступательной операции, в боях в Венгрии и Румынии. В боях за Венгрию в районе города Тата и села Коч им были уничтожены 1 самоходная установка, 2 миномета, 3 пушки и истреблены более 110 вражеских солдат и офицеров. 24 марта 1945 немцы предприняли контрнаступление. Тарасов был первым, кто принял бой с 6 немецкими танками. В этом бою он поджег 1 танк и подбил 2 танка противника. В неравном бою с немецкими захватчиками в районе северо-западнее села Коч 24 марта 1945 пал смертью храбрых, похоронен в братской могиле в городе Тата, Венгрия. Награжден орденом Ленина 24 марта 1945 года, орденом Красного Знамени 24 апреля 1945 года, орденом Красной Звезды 30 ноября 1944 года. На родине героя его именем назвали Липецкую среднюю школу и установили мемориальную доску. В селе установлен памятник Тарасову. Имя воина увековечено на памятной стеле в сквере Туликам-героям на Ленинском проспекте в Туле. Его именем названа школа номер 5 города Суворова Тульской области.